Завожу, он кэт-кэт-кэт-кэт-кэт-кэт, такой звук дает. Это от чего может быть? Значит, пару дней назад было обнаружено место под пленкой, именно под пленкой. Она была не рваная. Рыжая точка. Сегодня мною это место было вскрыто, и там вот такая вот фигня. Вместе с пленкой отошла краска. В общем, под краской рыжая точка. То есть это не удар, ничего, именно вспучившаяся краска. Далее открыл капот. Открыл капот. Грязно, да, ничего страшного. И вот так вот мы сейчас... Оп-оп-оп, да, вот под пленочкой видно рыжее место. Это вытекла ржавчина, скажем так. Здесь я подтер. Здесь вот тоже было это все в рыжине. И мы видим вспучившуюся краску. Видим, сейчас попробую навести. Хрен знает, как это сделать. Вот так, что ли? Во! Во! То есть вот здесь вот нормально. А дальше ведем. И вот тут вот как раз именно где точка снаружи вспучилась краска. И ржавчина шарашит прям из-под герметика. Вот такая фигня. Вот теперь думаю, что делать. Машина открыта. Кнопка багажника открытия не работает. Кнопка с брелка не работает. Кнопка на крышке багажника не работает. У кого-нибудь бывало такое, что климат-контроль не включается? И говорит, вот эта ошибка. Остальное все работает, кроме климата. Пытался перезагрузить, удерживая 3 кнопки. Нет реакции. Разобрал обе стороны, снял колодки, сорвало феридо, оторвало, нахуй улетело. Вот так она должна быть. Вот эту часть оторвала. Вот. Просто сорвала. С правой стороны. Тоже разобрал. Заказал. Послезавтра придут.
Блин, мошка укусила. Глаз прям. Давай. Играй. Ну, еще на паспорт. Еще. Нет, ты получишь. Играй. Паспорт. Теперь играй.